Говорят, есть такие реки, ни конца, ни края. Да ну, вот бы поплыть туда когда-нибудь. Ну что ж, и поплывем. Дорогие гости, добро пожаловать! Вина дорогим гостям! И поедем мы путешествовать по нашим рекам, у которых ни конца, ни края. Ну, пора, турист. Корабль и чайки за кормой. Мечты сбылись, и все мы снова вместе. Пусть в добрый час уходим мы с тобой, и наш круиз красивый станет песней. Уходим мы от суеты с тобой. Любимый город в легкой тихий танец. Моя душа ликует и поет. И сердце чувство биться заставляет. Как хорошо, что есть на Волге красавец и герой, любимый теплоход наш Алексей Толстой. Цель приезда? Этнографическая экспедиция. Понятно. Нефть ищете? Не совсем. Я ищу фольклор. А? Я буду вас записывать старинные сказки, легенды, тосты. Вы сюда приехали, чтобы записывать сказки, Мэтли, а мы здесь работаем, чтобы сказку сделать былью, Мэтли, а? Добрый вечер, проходите, мы вас ждали. Добрый вечер, добрый вечер, всем присутствующим в зале. Добрый вечер, добрый вечер, и не грех ли вам подали. Добрый вечер, добрый вечер, пусть останется тепло от нашей встречи. Я ваш гид. Гид? Да. Нам не нужен гид. Мы не просили, нам даже плакать не на что. Вы говорите, гид, спасибо. Внимание! Начинаем парад карнавал! За то, что только раз в году бывает май, за блеклую зарю ненастного дня. Кого угодно ты на свете обвиняй, но только не меня, прошу, не меня. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. Этот мир придуман не нами, этот мир придуман не мной. От вас что требуется, друзья мои? Добро пожаловать на Тетюшскую землю. Возьмите меня с собой. Ведь у вас есть какие-нибудь должности, которые не требуют особой подготовки? Ну, повариха или еще что-нибудь? Все от способности зависит. Я лично здесь недавно. Раньше я руководил другой базой. Оптовой. Руковожу этими... Туристами. О, совершенно верно, туристами. Это что, все твои вещи? А подушки у тебя своей нет? Тумбочек у нас хоть завались, а вот по части подушек бедствуем. Что ж мне на тумбочке спать? Еще не ясно. Двухкоечный номер оплачен.
Алло, Шурочка, представь себе, Якин влюбился в меня как мальчишка. Сделал мне предложение, и мы сейчас улетаем с ним в свадебное путешествие. Целую. Трогай. Так это, стало быть, ты тут живешь? Да, хоромы-то тесные. Конечно, не царские палаты. Да, конечно. Живем, как Христос за пазухой. Как у Христа за пазухой. Ну да. Окейно. Вернется вновь.
наш поклон гостям заморским. Спасибо, что заглянули к нам. Все вместе! Идем в другую сторону! А вы какие-нибудь сувениры с собой берете? Нет. Я взял. Водку. Доброе утро. Плохо едят. Сегодня завтрак отменяется. Мы совершим полет на космической ракете на Марс. Прошу вас, возьмите в руки космические ложки. Подкрепитесь основательно. Ракета до обеда на Землю не вернется.
favorite chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. privito în ochi ultima oară, lacrimile curgeau, erau atât de amare. Mă ruga să nu uit, simțea că e ultima vară, iar eu îi spuneam, așa iubire nu moare. Nu știam că era ultima noapte, când puteam fi atât de aproape. Îmi amintesc doar vorbe deșarte când o priveam. Ну, вы-то наверняка в санаторий едете, да еще в самый лучший. Ошибаетесь, молодой человек. Я как раз еду не отдыхать, а работать. Я засмотрелся на тебя, ты шла по палубе в молчании, и тихо белый теплоход от шумной пристани отчалил и закружил меня вдруг, меня он закачал, а за головой уплывал веселый морвокзал. Гудка тревожный вас, певчаник за головой, сияние синий глаз, а белый теплоход
слез мы не льем. Жизнь блеск, красота, тра-ля-ля, тра-ля-ля, рейн-шейн, тра-ля-ля, не ведись в поле. Согласно купленным билетам. Слушайте, я не узнаю вас в гриме. Кто вы такой? Сергей Бондарчук? Нет. Юрий Никулин? О, нет. Нет. Боже мой. Иннокентий Смоктуновский. Кеша. Metti un periodo buio lì senza amore, in cerca di una notte fatta per bere, e fai di tutta la tua vita un bicchiere, e aspetti un'alba che ti porti a dormire. Ed è malinconia, ti segue per la via, ti lascia dopo un'ora
отличная. А наука вообще, батя, вещь нелегкая. Аппаратура. Non dici niente, hai mille cose da dire ed è malinconia a farti compagnia, ti dà sempre ragione, ma in cambio poi chissà che vuole. Не пора ли нам подкрепиться? По-моему, пора. Руки. А? Мыли? Ах, дядя. Это я удачно зашел. Жрать охота. Очень охота. Мать знаю, вкуснотища-то какая! Во, супец. Россия, моя Россия, от Волги до Енисея, от Волги до Енисея, ногами не счесть километры. Россия, моя Россия, от Волги до Енисея. Песня
от стеариновой свечи бросает фантастические тени в глазах счастливых отражение весны. И кот мурлычет на твоих коленях. Павам дава-дава, падава-павам, падава-пава, дава-дам, пава-дам. Лесом, полем, улицей бережком наши годы катятся колобком. Еще до старости 200 лет, потому что старости вовсе нет, вовсе нет. Удивительная жизнь, удивительная, ох, удивительная жизнь моя. Ах, удивительная жизнь, удивительная, ах, удивительная жизнь моя. Дорогие друзья, давайте поблагодарим вот эту замечательную группу наших туристов от мала до велика. Экипаж теплохода Алексей Толстой благодарит вас за то, что в столь трудные времена вы для своего отдыха выбрали именно наш теплоход. Ну а мы вас всегда рады приветствовать на борту нашего теплохода. Добрый вечер, еще раз добрый вечер, дорогие друзья. Я надеюсь, что вам хватило тепла, улыбок и заботы от наших официантов, гостеприимства наших барменов, ну и, конечно же, творческих идей от наших поваров. Мы желаем вам от всех наших сотрудников счастья, здоровья и до новых встреч. Мы долго вас ждали. Я знаю, что вы долго ждали своего путешествия. Наконец оно свершилось. Надеюсь, оно вам понравилось. Но вы самые-самые лучшие. Благодаря вам на теплоходе сложилась, вот я не устаю из года в год это повторять, семейная, теплая, дружеская атмосфера. Спасибо вам большое и до новых встреч. Мы вас очень любим. Добрый вечер. Очень рада вас видеть. Видеть практически в полном составе отдохнувших, загорелых. Не зря я вас спрашивала где-то примерно в середине, сколько впечатлений вы увезете с собой домой. Я думаю, что после сегодняшнего гала-концерта впечатлений будет в 2 раза больше. Берегу и кораблю, ласточки и соловью. Каждому надо найти половину свою. Мне тоже берегу и кораблю, ласточки и соловью. Каждому надо найти половину свою. Есть такая традиция, где взялась, неизвестно. Чтобы нам возвратиться
на заветное место. Надо бросить монету и желательно в воду. Вспомнил я ту примету на борту теплохода. Пусть я не суеверный, но я сделаю это. И сегодня, наверное, я брошу в воду монету. И окружает вас заботой и уютом дирекция и бравый капитан. И окружает вас заботой и уютом дирекция и бравый капитан. А по Волге вверх, а по Волге вниз отправляемся в круиз. Ты на Волге один такой. Кто? Алексей Толстой. По-моему, они нашим концертом остались очень довольны. Как вы находите? Да, выкрутились, кажется. Молодцы! Следующий концерт в колонном зале. Пусть потоньше круиз будет греться на борту теплохода Толстой. Алексей Толстой примет нас душой и подарит мой впечатлений. Кто по Волге вверх, кто по Волге вниз приглашает вас в круиз. Алексей Толстой примет нас душой и подарит мой впечатлений. Кто по Волге вверх, кто по Волге вниз приглашает вас в круиз. Дорогие друзья, еще раз огромное спасибо, что выбрали нашу компанию «Росвояж», наш теплоход Алексей Толстой. Мы рады вас в мире видеть и рады будем всегда видеть вновь и вновь. Здоровья вам, счастья, любви и только мира над головой. Алексей Толстой примет вас душой и подарит море впечатлений. Кто по Волге вверх, кто по Волге вниз приглашает вас в круиз. Кто по Волге вверх, кто по Волге вниз приглашает вас в круиз. Приглашает вас в круиз. Сегодня, завтра...